Зима, снежность. Серия времена года. Это пейзаж, в котором господствует снег. Много снега и, соответственно, белый цвет. Почти всю плоскость картины занимает громадная, покрытая белым снегом, достающая почти до бледно-голубого неба гора. Кое-где на склонах и верхушке горы видны темно-серые пятна елей. Передний план, белую снежную плоскость, как бы разрезает сине-голубая гладь небольшой речки. Голубая река ⁇ это почти единственный цвет во всей работе, можно сказать, цветовой акцент. Вдоль реки по ее краям растут деревья и низенькие кустики. Все сделано очень графично. Основная гамма ⁇ это белый и светло-серый цвет разных оттенков. Получился бело-серый графичный пейзаж.